нашего гостя из Хорватии Ник Шалемо. Итак, встречайте представителей второй группы. Кавказская овчарка, немецкий дог. Немецкий дог. Первый голубого окраса, второй мраморный. Ньюфаундленд, Леонбергер, Сен-Бернард, гладкошерстный, Буль-мастиф, бордосский дог, большой швейцарский Зененхунд, Сен-Бернард длинношерстный, Мастино Наполитано, тибетский мастиф, испанский мастиф, русский черный терьер, Хамавар, Ротвейлер, Бернский Зененхунд, Ризеншнауцер перед солью, Ризеншнауцер черный, аргентинский дог, итальянский Каникорса, немецкий боксер, немецкий пинчер, Шарпей, Цвергшнауцер черный с серебром, Цвергшнауцер перед солью, Цвергшнауцер черный, Цвергшнауцер белый, Цвергпинчер и замыкает группу Аффенпинчер. Итак, на ринге появилось 30 собак. Это достаточно много для группы. Правило всегда самая многочисленная группа – это вторая. И обратите внимание, в этой группе совершенно разные по типу собаки. Татьяна, мы настолько привыкли, что вторая группа огромная, что даже еще оставили место. Да. Ну вот пришли лучшие представители, это все, которые сейчас здесь участвуют. Конечно, иногда так случается, что выбранный лучший представитель породы не является главный ринг, но тому есть много разных обстоятельств. И тем не менее большинство пород перед нашими уважаемыми зрителями и телезрителями. И сейчас мы ожидаем отбор. Предварительный отбор, да. А я напоминаю нашим зрителям, что вторая группа – это пинчеры и шнауцеры, молосы, горные собаки и швейцарские скотогонные собаки. Итак, немецкий дог голубого окраса, тибетский мастиф, ротвейлер, немецкий пинчер и цвергпинчер. Остальных мы благодарим за участие. Спасибо большое. Спасибо.
Ротвейлеру. Аплодисменты немецкому догу. Тибетский мастиф. Мы сейчас узнаем, кто же попал в призовую тройку. Итак, известные победители. И на третье место я приглашаю немецкого пинчера. Победители, делайте, пожалуйста, круг почета, чтобы все-таки вас видели и была возможность еще получить аплодисменты от зрителей. Итак, на второе место я приглашаю Цвирк Пинчера. И победителем второй группы FCI с собакой, которая продолжит борьбу за право называться лучшей собакой выставки Евразия 2017, становится тибетский мастиф. А мы благодарим нашего гостя из Хорватии, Никшу Лема, за судейство.